Добрый день всем. Один из зрителей попросил сделать дополнительный ролик по камину Max Planck Берлин, установленному у меня, потому что он собирается также установить его себе, и у него возникли некоторые технические вопросы, на которые я постараюсь ответить, насколько возможно, потому что я сам не печник, естественно, мне камин делал профессиональный печник, согласовывая со мной некоторые моменты, но скажем так, по подробностям техническим я могу говорить только как пользователь. Значит, первое, что касается теплового экрана. Значит, вы видите, у меня стены деревянные, это вот они промазаны акриловым бесшовным герметиком. Значит, но тепловой экран это 4 по высоте, 4 напольные плитки, каждая по 40 сантиметров. Ой, извините, по 30 сантиметров. То есть общая длина с учетом швов, ну вот, 121 сантиметр, грубо говоря. Значит, ширина 3 плитки, угол, то есть 91 сантиметр на 91 сантиметр также соответственно. Вот, то есть также вот они 3 плитки. Значит, плитки наклеены на гипсоволокно на лист. Значит, там все вентилируемое, проставочки, то есть гипсовое волокно. Да, ну, первое, учет, что деревянный дом не идеально прямые стены, есть кривизна. Второе, все это вентилируется, создается воздушная подушка, которая позволяет стенам не так прогреваться. То есть теплопередача идет маленько по-другому, идет небольшая вентиляция. То есть стены, вы видите, они не перегреваются. Значит, сверху, вот если смотреть, вот вы видите блестки, да, то есть это как бы смола, но стена совсем не плачет. То есть если у меня в кухне стоит отопительная чугунная печь, когда я ее топлю, особенно в холода, я ее раскаляю хорошо, и на стенах идут потеки смолы. Здесь этого нет. То есть вот этой высоты достаточно для того, чтобы стена не перегревалась, деревянная стена. Значит, по ширине, значит, смотрим от угла камина до стены, ну, так вот, наверное. Примерно, если было бы по прямой, около 25 сантиметров. Значит, по медиане из угла на камин, да, вот оттуда на камин у нас получается примерно 50 сантиметров. Там даже чуть-чуть поменьше, но будем говорить 45-50. Этого расстояния для данного камина при его регулярном использовании мне вполне хватает. Значит, на что еще хочу обратить внимание, то есть я уже, по-моему, говорил, если не говорил, скажу еще раз. Значит, камин сделан в форме перевернутого радиатора. То есть вот эти вот все полочки, на самом деле это ребра теплосъема. То есть они сами по себе нагреваются очень хорошо. То есть ставить на них какие-то пластиковые предметы, предметы, которые плавятся, которые при нагревании начинают давать запах, или которые в принципе горючие, ни в коем случае нельзя. То есть вот у меня стоит керамика, у меня лежат камушки, все ради бога. То есть ни зажигалки, ничего подобного на камин, даже на его якобы декоративные стеклянные полочки сверху не ставятся. То есть речь идет не только о том, что камин снизу прогревается, но и прогрев идет боковых стенок, и прогрев идет вот этих вот ребер. Достаточно серьезно. То есть это действует как накопитель тепла, как теплоаккумулятор. После угасания камина это еще достаточно долго дает тепло. Значит, ну, переход через потолок идет стандартно, идет короб. Короб внутри, насколько я помню, мы там делали, скорее всего, асбестовый шнур вокруг трубы. То есть это может быть и каменная вата. То есть, ну, стандартный квадратный короб. Наверху у меня там еще идет полумансардный этаж. Снова переход через кровлю. То есть практически весь дымоход находится внутри здания. То есть дымоход как таковой на себе больших перепадов температуры уличных и домашних настолько не испытывает. Соответственно, конденсата в нем, ну,
не бывает. То есть у меня нет ни потеков конденсата, ни в топке каких-либо следов, что скапливается конденсат и вытекает в топку. Нет, этого ничего нет, потому что в период, когда камин не работает, он работает фактически как приточно-вытяжная вентиляция, то есть он тоже продувается. Ну и над коньком крыши, как положено, то есть труба выходит и приподнимается над коньком крыши. То есть общая длина дымохода здесь, дабы не соврать, ну, наверное, около 6-7 метров. Вот, с учетом того, что там второй этаж и поднятие над коньком крыши. Значит, что еще? Значит, камин очень теплый. Значит, прогревается очень замечательно. Инфракрасное излучение, то есть пол перед камином прогревается очень хорошо. Вот у меня, скажем так, такая же рекомендация, что не ставить достаточно близко к камину никакую деревянную мебель, еще что-то. Рассохнется очень быстро. То есть и потрескается и лаковое покрытие, и еще что-то, потому что теплоотдача от камина идет, конечно, бешеная. Вот. Ну вот, как потребитель, я не знаю, вот вроде на все вопросы постарался ответить, насколько я их запомнил. Вот. Ну а так, в целом, могу сказать, что очень-очень сильно рекомендую, очень интересный аппарат отопительный. Спасибо.